важный этап. Если глину не поместить в центр, если ее не отцентровать, дальше дело не пойдет. Затем делаем прокол, формируем донышко, как у мастера дело сводится, да? Тянем стенки. Все очень быстро, очень плавно, глина не любит резких движений. Центр сбыть легко, вот назад найти его не получится. Придется все начинать с центровки. Стакан – это базовая заготовка для любой формы. Сначала мастер вытягивает стакан, а потом уже ему придает форму чего угодно. Видите, постепенно изнутри одной рукой стенка выталкивается, снаружи второй придерживается. И вырастает кувшин, горшок, ваза, что угодно на усмотрение мастера. Стенки мягкие, глина пластичная, поэтому эту форму можно менять, пока изделие вертится на круге. Как вы думаете, что самое важное на этом этапе? Крутить. Самое важное вовремя остановиться. Будем заканчивать. Бесконечно глину крутить не получится. Перетянете стенку и порвете, или она напитается водой, станет тяжелой и просто осядет. Напоследок мы действительно его разрисовываем. Наносим традиционный орнамент. Прямые линии – это символ линии горизонта, связи земли и неба. Между ними волна. Волна – символ воды, само собой. Орнамент замкнут в кольцо. Кольцо – это символ солнца, света, тепла, защиты. Все очень важно, все на месте. Подрезается работа с круга с помощью обычной рыбацкой лески. Принимаем, что получилось. Спасибо большое. У меня к вам вопрос. А дальше-то что? Хватаем, убегаем? Обжигаем.